Доброго дня. Документи ви кажете є, так? Да? Ага. Ну, то потім, якщо донесете... Так, так, краще. Але тут багато, багато от... Не то, що не а дуже дешевого, типа. От... От, от це, можна сказати, сьо ювілейні то тобто, ювілейні це давалися тут деякі вже двохтисячні роки, розумієте? І їх якщо а там що у вас? От вот а від цього, да просто якщо вам як спогади вони щось цінність представляють, вот це можна як спогади залишити. тому що вони в принципі я їх продаю по 50 гривень. Такі вони геть нічого не коштують. А за ці я вже можу щось суттєве запропонувати. І дуже важливо, щоб книжечку да. Ну, ці поки убирають. Ці поки, да. Ага. да. Краще я одразу прошу залишити як спогади, тому що по 10 я продаю їх по 10, розумієте? А мені, мені щось заробити, тобто... Ага. Ну вам 100 гривень за них нічого ж не буде, какби та Дивіться, Це теж ювілейного зразку. Його давали там в книжці повинно написано 85-й рік. Тобто, це не боєв не бойового часу. Навірно, це йому давали — 85-й рік. 100... Я не я не думаю, я знаю. Там, коли раннього зразку вони. Тут, тут по-іншому. Ну, тут номер 4 мільйони. Mm -hmm. А ранній там номер 100 тисяч, mm -hmm. до 100 тисяч. Тобто, mm -hmm. і там е, виглядає вона mm -hmm. трішки mm -hmm. по-іншому. Так, так. Mm -hmm. Дивіться, я оці дві можу забрати. Ну, ці от робочі імені навіть, мені кажеться, Они, не знаю, Они должны все текать. Да? Угу. да, тикают А если я пока вот это вот эти пока заберу, а вот эти Да, это, это вообще, это лом, это просто лом. А что? А шо... Ну, я имею в виду, я потом с книжечкой принесу. Да, не, мне за книжечку я, в принципе, ну, вот сразу вам даю, як с книжками. Вдалося купити комплект. Багато було медалей та нагород, але цінність представляють тільки ось ці. Тут у нас атечка ювілейна. Нічого такого цікавого, це просто лом срібла. Далі два бойових нагородження, за взяття Кінненсберга. В гарному стані, але вона там не рідкісна, недорога. Жіночка пообіцяла ще принести документи. На цю документ, в принципі, і не потрібен, але на ці дві, звичайно, би було б краще, якщо вона принесе ті документи. Так, і тут у нас отвага. бойове нагородження. Номер 2 мільйони 700 тисяч, Це дуже багато, і такий номер вже грошей особа теж не коштує. Плюс-мінус її ціна приближена к лому металу. Ну, немножко Є екземпляри за отвагу, які стоят дорожче, Гораздо лома, але вони на квадропланці. И там номер там 100 тысяч или до 100 тысяч. Вот тогда уже медаль может что-то стоить. Так, ну и классика. Годыночки. Победка. Спортивные. Ракета. Москва. Тут у нас МЧЗ. позолоченные часы луч в хорошем состоянии корпус маркировка ау 5 как вы считаете сколько я заплатил за данный комплект Також подписница Олена выслала посылочку. Така обручка з бурштином в позолоті. Це Прибалтійський бурштин. Срібний хрестик 925-ї проби. І срібні чотки, Я вперше таке бачу. Тут у нас проба 925-та. повністю срібні чотки на такий тросик теж срібний, срібні буси. Ну, цікава, цікава річ. Хто полюбляє чотки, є в наявності, зараз вони в продажі. Так, також четкие. Тут, вон, мабуть, не повні, Мабуть, бакелит. Не знаю точно. Еще не проверял. Так, и декілька брош, брошей. Ну, тут такие броши, как доноры. Бачите. Вот, вот эти броши, которые с вот этими белыми бусинами. часто они попадаются, вот. Ну, как по мне, выглядят они максимально, как бы, стремновато. Вот нравятся мне такие со стекляшками. А вот эти, конечно, не очень. Так, за посылочку я Олене уже сплатив. Олена, дякую вам за доверие и за посылку. Друзья, я на постоянной основе купую предметы старовины. Запропонувати вы можете их Скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую. Друзі, я на офісі і зараз покажу вам, що вдалося продати мені на eBay та на Etsy. Я продав. Ні, не картину. А ось цю вішалку. Ага, тут можна навіть не відкручувати, а просто її зняти. Бачите? Раз. Так. Вішав її сюди ще Дмитро, коли в мене працював. Бачите, ось така вішалка. Ну, це товар такий чисто под Etsy. На eBay навряд чи таке куплять. Але можуть. Але Скоріше за все, такий товар купують на Етсі. Так, зараз покажу, за скільки продав. А продав я її за 42 долари. Була знижка в магазині, мінус 10%. Бачите, 37,80. 37, Плюс людина сплатила свій налог 7,50, 45 доларів 36%. центов. Людина сплатила за всю вешалку. Да, для вас это может как звучать странновато, потому что у нас на барахолке такие вешалки можно покупать там по 20 по 50 гривен. Но поверьте, что для американца, кстати, 100% в американец купив, нет, United Kingdom. Великобритания. То есть для людей э, в Великобритании, в Америке э, потратить там 40-50 долларов на безделушку, э, как бы... Это запросто, да, это для нас 40 долларов, это полторы тысячи гривен, образно, рабочий день человека, да, там средняя заработная плата, и то в лучшем случае. А для них, типа, 40-30 долларов, они такие покупки делают, не задумываясь, то есть вот листая э, какой-то marketplace, могут потратить такую сумму. Э, дальше. Далее у нас я продал из такой орехокол. Тут же на Эдси. Так, продав я его 50 долларов, он коштував. У меня тут акции минус 25 Но это что-то много Это Анечка поставила такую акцию Такие акции я не ставлю Надо сейчас аннулировать 37,50 Это мало Потому что тут доставка будет стоить Около 15 долларов Это минимум Ну как бы там минус комиссия Минус покупка его Там останется прям Очень мало Типа смысла нет такой продажи ничего такое бывает может ошиблась и тут же тоже в своем основном магазине Etsy продал вот такие часики командиры с подводной лодкой их я продал за 75 стоили минус 750 10 скидка 6750 вот таких три продажи Типичных для Эдси у меня было этой ночью. И также продал на eBay вот такую амфибию. Амфибия с водолазом. Нечастая модель. Я бы сказал, что она даже редкая. Попадается данный циферблат. Ну, редко мне попался вот один раз. Так видел до этого, но вот чтоб я купил то так впервые. Сделаны они уже после распада Союза, видите, Раша. Продал я их за 112 долларов, плюс 15 доставка. Редкий не механизм в данных часах, потому что механизм тут амфибии востоковский, стандартный стоит. Не знаю, как он там называется, там своя маркировка, но не суть редкость в циферблате, опять же, многих советских часов, редкость не в механизме, а в циферблате. Так, тут я подготовил немножечко моментов, сейчас буду выставлять на ebay, сережечки разные, вот такие вещи, несколько часиков. Вот эти недавно я купил, может стоит полирнуть стеклышко. Ну, в таком состоянии позолоченные часы продать на афинаж под, под позолоту по будет кощунством. Конечно же, я их буду продавать как часы на Etsy, на eBay. Потому что они в классном состоянии. Очень прикольный цвет циферблата. Ну и в хорошем состоянии корпус. Вот, аналогично. Часы полет. Шлифану циферблат. Тут, кстати, даже АУ-20. Но на позолоту, опять же, это кощунство продать такие часы. Так, и только что, не только что, сегодня встречался с коллегами из Павлограда. Сегодня суббота. Это ребята приезжали торговать на барахолку. Я на барахолке сегодня не торговал. Ну, с прошлой барахолки увидел несколько часов для меня подходящих по приемлемым ценам. То есть там командиры с хорошими стеклами были по 600 гривен. Я позвонил, они как раз ехали, возвращались назад домой через Борисполь. Мы встретились и я купил вот четверо таких прекрасных командиров. Вот, вот, кстати, такая модель у меня. Тут даже безель, видите, интересней такой. Вот, я ее только что продал. Я показал вам 6750. Вот я такие же часики. Может, чуть-чуть они отличаются по цветовой гамме. Гам гам Цветовая гамма чуть-чуть отличается. Я их купил за 600 гривен. То есть за 15 долларов. Теоретически могу продать за 70, думаю, за 15 хорошая покупка. И очень важно, что новые стекла. То есть у них уже товарный вид. Фотографируй и выставляй. Вот такие командиры со звездой. Ну вот американцы любят эти командиры. Прям покупают. Тут вообще авианосец, видите. Понятное дело, такие улетают в первую очередь. И не командиры, а аж генеральские. Ну, выглядят они, на мой взгляд, как слегка уродливо. Ну, опять же, самое важное, что это нравится, товар нравится покупателю. Я беру их не для себя, а под покупателя. Так, за всю эту прелесть я заплатил 2400 гривен на всех часах поменяно стекло. Кто смотрит меня давно знает, что для начала мне главное товарный вид для начала, чтобы выставить лот, чтобы они были в хорошем внешнем виде. А уже по факту покупки я их отдаю на профилактику часовому мастеру. И если тут даже супер убитый механизм какой-то даже части нет в механизме. Какой-то шестеренки может не хватать. Я всегда найду донора, потому что тут достаточно стандартные механизмы Восток. И у меня таких механизмов много доноров. Так что ремонтирую я их по факту продажи. Вот для меня как раз это очень хорошо подходило. 2400 400, четверо часов. Так, ну обов'язково підпишіться на канал, протисніть вподобайку, коментуйте. Всім добра, дякую за перегляд, слава Богу, і велика подяка нашим захисникам.